Японские ученые изобрели часы, которые, услышав мат, перескакивают на 1 минуту вперед. Ну и решили опробовать. Повесили на 24 часа в японский бар эти часы. Приходят через 24 часа, часы идут на 2 минуты вперед. Ну, повесили в английский бар. Приходят через 24 часа, часы идут на 5 минут вперед. Ну, решили повесить в русский бар. Приходят через 24 часа, а часов нет. Ну, они к бармену. А где часы? Мы вчера повесили их на стену. А, так это были часы? Ха! А мы-то подумали, нахер нам вентилятор зимой?